Всем привет! Наступает 2023 год, год зайца, как говорят, год черного зайца вроде. Поэтому будем вязать с вами вот такого зайчика. Вот он выглядит вот так. Сейчас, секундочку. Вот. Значит, вязать я буду, соответственно, другим цветом, так как черный цвет, как видите, плохо видно на камеру. Поэтому буду вязать я вот таким вот серым цветом. И для этого нам понадобится еще и глазки 11 миллиметров. У меня глазки на безопасном креплении. Если у вас пришивные, можете использовать пришивные. Далее нам понадобятся ножницы, иголка для сшивания и иголка для того, чтобы изделие стянуть. Так как мы будем стягивать, у меня такая длинная иголка будет, чтобы стягивать ножки и верхние лапки, нижние лапки, и для пришивания у меня пока поменьше такая иголочка. Крючком буду вязать я 2,5. Вот, если вы хотите, чтобы у вас заяц был либо больше, либо меньше, для этого используйте, соответственно, пряжу потоньше и крючок поменьше, либо пряжу потолще и крючок побольше. Соответственно, этим самым вы будете менять размер зайца. Если вам нужен зайчик Дед Мороз, то свяжите для него пальтишко и шапочку. А если вам нужна Снегурочка, то свяжите платье и шапочку. Вот. Также вы можете их сшить, если умеете шить. То сшейте им пальто и платье, у вас будет и Дед Мороз, и Снегурочка. Размер этого зайца у меня, вот я сейчас вам на камеру покажу. Он в длину, вот вместе с ушами 22 сантиметра. Если вам нужна длина, например, вот именно с головой до низу, он 16 сантиметров. Вот. Ну, соответственно, все зависеть будет, размер зайца будет зависеть от вашей пряжи. Поэтому я думаю, не обязательно обращать внимание на размер моего зайца. Ну, в принципе, и все, что нам нужно будет. Ну, соответственно, еще и наполнитель у меня такой вот синтепон. Вот, у кого какой, тем и пользуемся. Все, теперь начинаем вязать. Итак, начинаем вязать с передних лапок. В кольцо набираем 6 столбиков без накида. Так, делаем кольцо. Первый столбик старайтесь эту часть расслабить, чтобы она не была сильно плотной, иначе первый столбик будет неудобно вводить крючок. Итак, набираем 6 столбиков. Стягиваем колечко. Второй ряд вяжем столбик и прибавка. Повторяем 3 раза. Итак, обязательно мы фиксируем ниточку сзади, натягиваем и завязываем. Вот. Теперь продолжаем вязать дальше. Берем ниточку маркер. Во втором ряду у нас получилось 9 столбиков. Теперь третий и четвертый ряд мы провяжем без изменений 9 столбиков. Дальше пятый и шестой ряд у нас вяжется одинаково. Значит, пятый ряд. Вяжем 5 столбиков без накида. Провязали 5 столбиков. Дальше мы делаем 4 соединительных столбика. Главное, не стягивайте эти соединительных столбиков. Мы их будем провязывать в дальнейшем также. 4 соединительных столбика. Раз. Два. Такие свободные столбики. Три. И 4. Следующий ряд повторяем также. Шестой. Также провязываем 5 столбиков без накида и 4 соединительных столбика. Седьмой ряд. Значит,
вяжем 5 столбиков. Пять. Дальше прибавка. Два столбика. Два столбика. Раз. Немножко неудобно, конечно, вводите крючок в соединительные столбики. Два столбика и прибавка. И в седьмом ряду у нас 11 столбиков. 8 и 9 ряд мы провяжем без изменений 11 столбиков. 10 ряд вяжем 5 столбиков без накида. Без накида, как правильно. 5. И дальше вяжем столбики и прибавка. Повторяем 3 раза. Столбик, прибавка 2. Второй раз. И столбик, прибавка 3-й раз. И в ряду у нас в 10-м 14 столбиков. 11 ряд вяжем без изменений 14 столбиков. 12 ряд 1 столбик без накида. Дальше вяжем 7 соединительных столбиков. Опять же, не стягивайте столбики, чтобы можно было в них провязывать дальше. Вот так вяжем 7 соединительных столбиков. Дальше вяжем столбики и прибавка, повторяем 3 раза. Прибавка раз. Столбик и прибавка 2. И столбик и прибавка 3-й раз. И в 12 ряду 17 столбиков. 13 ряд. Опять же вяжем 1 столбик. Дальше вяжем опять 7 соединительных столбиков. Дальше вяжем 9 столбиков без накида. До конца ряда. Можно уже набивать. Плотненько старайтесь набивать так, чтобы и формируйте сразу. Вот здесь у нас она будет проситься, ручка сгибаться. Вот и помогайте ей это делать вместе с наполнителем. Следующий ряд 14 вяжем без изменений 17 столбиков. 15 ряд вяжем 8 столбиков без накида. Дальше столбик и убавка повторяем 3 раза. Убавку делаем за передние стеночки петли. Вторая убавка и третья убавка. Значит, в 15 ряду у нас 14 столбиков. Теперь с 16 по 20 ряд мы провяжем без изменений 14 столбиков.
провязали, наполнили. Теперь делаем 8 убавок. Мы не смотрим уже на начало ряда, делаем просто подряд 8 убавок. Наполняйте ручку, смотрите, значит, здесь, когда будете наполнять верхнюю часть, прям сильно плотно не делайте. Плотно набиваете только вот нижнюю часть. Здесь тоже набиваете, но так, чтобы можно было потом пришить. Будем пришивать именно вот эти части по кругу к телу, потом увидите. И формируйте сразу с наполнителем, формируйте ручку, простите, лапку верхнюю. И если хотите, то вы можете использовать проволоку. Вставить, чтобы можно было ее гнуть как угодно. Я этого не использую, поэтому я без проволоки вяжу. Итак, вяжем 8 убавок подряд. У нас осталось тут 6 столбиков, их мы будем стягивать. Отрезаем ниточку, вытягиваем ее и иголочкой будем стягивать. Сразу вдеваем иголку, можно стягивать и крючком, но лучше иголкой сразу. Итак, вот продеваем сразу за передние стеночки петли, вводим иголочку с ниткой. Шесть. Вот. Стягиваем. Я ввожу иголочку сюда посерединке. Ввожу сюда в серединочку. И будем фиксировать ее где-нибудь здесь. Все это будет не видно, не переживайте. Значит, тут обязательно стянув поправляем. Возвращаемся вот так вот аккуратно на место, чтобы здесь был аккуратный верх. Вот, и я вот здесь вот за кусочек, за долечку вот этой столбика этого хватаюсь и делаю узелок. Скрутилось у меня. И ввожу сюда, вот как где я привязалась. Верну обратно этот столбик. Вот. И все. Ниточку обрезаем и прячем. Вяжем аналогично вторую лапку. Старайтесь наполнять, чтобы они были одинаковые. Вот. Я провязала обе лапки. Сейчас будем пальчики делать, как вот я здесь уже сделала. Тут не видно, конечно. Берем ниточку, сразу проделаем. Итак, сделала узелок. И вот находим третий ряд. Вот первый это у нас центральный. Раз, два, три. И вводим иголочку так, чтобы у нас тут между стянутыми ниточками будет один столбик. Втягиваем сюда узелок этот, прячем. Вяжем. Я вяжу этого зайца в походном варианте, потому что я нахожусь не дома. Вот, и я не успеваю вернуться домой, чтобы связать вам зайца. Вот я уже написала ему схему и решила выложить видео, потому что я не успею дома его снять. Вот, таким образом, значит, мы стягиваем 2 раза. Там вы посмотрите, как вам будет. Вы решите стену сделать пальчики. Вот я сделала их именно так. Дальше беремся за ниточку. Так, чтобы она у нас иголочка вот ездила, чтобы зацепить именно за нитку. Узелочек. И прячем. Ну вот, в принципе, и все. Я делаю, как видите, стараюсь побыстрее. Сильно не это.
общем, такие вот получились у нас передние лапки. Дальше вяжем задние лапки. Набираем 3 воздушные петли. 3 воздушные петли, значит. 1, 2, 3. Дальше со второй петли вяжем 1 столбик. В последний провязываем 3 столбика. Надеюсь, видно вам. 3 провязали, и в первый столбик мы провяжем 2 столбика. В ряду у нас 6 столбиков. Дальше мы делаем 6 прибавок подряд. Ниточку вставила. Значит, вяжем 6 прибавок подряд. Провязали, у нас получилось 12 столбиков. Теперь 3, 4 и 5 ряд вяжем без изменений. Теперь 6 ряд. Будем начинать формировать пятку. Для начала провяжем 6 столбиков без накида. 6 провязали. Поворачиваем вязание и вяжем, не делая воздушные петли. Рабочая нить у нас не снаружи, не с лицевой стороны, а с изнаночной стороны должна оказаться на данный момент. То есть она спереди всегда у нас будет. Вот. И вяжем 4 столбика. 1, 2, 3, 4. Поворачиваем так, чтобы рабочая нить была спереди, ну, перед вами, в общем. Повернули, опять вяжем 4 столбика. 1, 2, 3, 4. Поворот. Еще раз. 1, 2, 3, 4. Поворот и последний. 1. Вяжем 2, 3, 4. Теперь сбоку делаем сразу убавку. Значит, беремся, вводим, вот у нас получается здесь 2 ряда. 2 ряда пропустили, ввели крючок с краешку, захватили рабочую нить. Также вот 1, 2 ряда пропустили, ввели крючок, вытянули рабочую нить. Провязываем все петелечки на крючке. Таким образом сделали убавку. Дальше провязываем 8 столбиков. Но смотрите, чтобы вот этот вот столбик, не учитывайте этот провязанный столбик, в него мы ввязывали пятку. С него, вернее, мы начинали вязать пятку. Вот поэтому свободный находим столбик и с него начинаем провязывать 8 столбиков. При этом стягиваем, чтобы не было дырки. 1, 2. Провязали. Дальше с другой стороны сбоку опять делаем убавку. Вот, вводим крючок сюда, как и в прошлом раз мы делали, да? И тут в начале, почти в начале. Но там вы смотрите, как вам будет видней, чтобы получилась убавка, чтобы мы стянули бок. И, соответственно, у нас ряд перемещается. Начало ряда будет здесь.
как только сделали убавку. Вот. И отсюда следующий у нас ряд. 8. Вяжем 4 столбика. Притягиваем, пока у нас тут все растянуто, поэтому стягиваем немножечко, чтобы столбики были не растянутые. Провязали 4 столбика, делаем убавку. Убавка. Дальше вяжем 6 соединительных столбиков. Опять же, не забывайте, что соединительные столбики мы не стягиваем. Делаем их свободными. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Дальше у нас убавка в конце. Провязали 8 ряд. 9 ряд также опять вяжем 4 столбика. Немножечко поправим это все. Помялось. Я уберу маркер, мне он просто мешает, а вы можете оставить, чтобы не потерять ряды. Итак, вяжем 4 столбика. 2, 3, 4. Дальше опять у нас убавка. Затем у нас 4 соединительных столбика. 1, 2, 3, 4. Убавка. Провязали. Немножко сложненько, конечно, здесь будет, но я думаю, что можно справиться. Теперь следующий ряд у нас 10. Вяжем 6 столбиков. 1, 6. Теперь мы вяжем 3 прибавки подряд. Первая прибавка. И третья. И 1 столбик у нас в конце остался. Дальше 11 ряд. Вяжем 6 столбиков. 6. Дальше столбик и прибавка повторяем 3 раза. Столбик и прибавка 3. И 1 столбик у нас в конце остался. Следующий 12 ряд. Опять вяжем 6 столбиков. Дальше 2 столбика и прибавка повторяем 3 раза.
И один столбик у нас в конце. Еще один ряд. У нас 13 будет с прибавкой. Значит, опять вяжем 6 столбиков. И дальше вяжем 3 столбика и прибавка, повторим 3 раза. И последний столбик довязываем до конца, в конце вернее. Теперь 14, 15 и 16 ряд мы вяжем без изменений 22 столбика. Можно начинать наполнять ножку. 17 ряд 6 столбиков без накида. Дальше 3 столбика и убавка, повторяем 3 раза. Два, 3, убавка за передние стенки петли. И один столбик у нас остается в конце. Провязываем его. Следующий ряд 18, 6 столбиков без накида. Дальше 2 столбика и убавка, повторяем 3 раза. 2 столбика и убавка. И один столбик у нас в конце. И последний ряд у нас, вернее, предпоследний ряд у нас с убавкой. Значит, опять вяжем 6 столбиков. Дальше столбик и убавка повторяем 3 раза. Столбик и убавка 3. И в конце у нас один столбик остается. Провязываем. И последний ряд с убавками. Но перед тем, как его сделать, сначала наполняем ножку. Опять же, наполняйте ножку здесь плотно внизу. Вот голень тоже внизу. А вот эту часть так, чтобы можно было ее немного приплюснуть. Сильно плотно не делайте. Вот. И последний у нас ряд 20. 7 убавок подряд. Опять же, на маркер не смотрим. Если вдруг у вас убавка будет за уже маркер, опять как бы в новый ряд пойдет, ничего страшного. Нам надо проделать 7 убавок подряд, чтобы было меньше столбиков осталось в конце. Все, отрезаем ниточку, вытягиваем. У нас остается 6 столбиков, которые мы стянем. У меня уже просто ножка одна связана, и я на нее буду ориентироваться по плотности. Чуть-чуть еще сейчас дополню сюда, в это, пока не стянула, сейчас добавлю. Вот, и стягиваем точно так же, как мы стягивали предыдущую ножку. Ну, и опять же, также мы стягиваем, делаем тут пальчики. Вот у нас первый ряд такой был немножечко больше, чем на передних лапках. Раз, два, три, отчитали 3 ряда. Снизу вводим, значит, прячем ниточку. Узелок сделали, да? Вот. Сюда же. И тут уже мы 2 столбика пропускаем. На передних лапках мы 1 пропускали, так как маленькое там пространство. А тут можно уже 2 пропустить. Вот, и тут также 2 пропустили. Но я думаю, вы знаете, как это делать. Поэтому делаем пальчики. И все. Следующая деталь у нас хвостик. В кольцо набираем 4 столбика. Раз, два,
4, стягиваем колечко. Дальше вяжем 4 прибавки подряд. Так, я это сделаю отдельно, чтобы не занимать время. Перед тем, как вязать дальше, зафиксируйте сначала ниточку, потому что потом неудобно будет это делать. Продолжаем вязать. Третий ряд вяжем без изменений 8 столбиков. Четвертый ряд столбик и прибавка повторяем 4 раза. Дальше пятый и шестой ряд вяжем без изменений 12 столбиков, которые у нас получились в этом ряду. Дальше седьмой ряд. Убавка и 4 столбика. Повторим 2 раза. И 4. И в этом ряду у нас 10 столбиков. Восьмой ряд. Восьмой ряд. Убавка и 3 столбика. Повторим 2 раза. И в ряду останется 8 столбиков. Провязали. Немного наполним хвостик. Не надо его делать сильно круглым. Он должен быть плоский. Но в тот же момент, чтобы не сдавливался. Такой вот получился. Плоский. Наполнили и связываем края вместе. Но для этого сначала мы находим наши убавки, которые по краям были, чтобы они у нас остались по краям. Не хватающий столбик мы довяжем, если нужно. Вот. Мне нужно еще один столбик провязать, чтобы ниточка оказалась рабочая с краю. И теперь связываем вместе 2 края столбиками без накида. 2, 3. У меня получается 3 столбика. Отрезаем ниточку, оставляем для пришивания. На лапках мы не оставляли, как помните, да? Для пришивания. Вот на хвостике оставили вот такой хвостик. Следующая у нас деталь. Это ухо, ушки. Итак, кольцо набираем 6 столбиков без накида. Стягиваем колечко. Второй ряд. Мы вяжем столбики, прибавка, повторяем 3 раза. Прибавка 3. Во втором ряду 9 столбиков. Третий ряд. 2 столбика и прибавка, повторяем 3 раза. Провязали. Не забывайте фиксировать серединку. Далее четвертый ряд. Вяжем 3 столбика в один столбик, в одну петлю. 1, 2, 3 столбика провязали в одну петлю. Дальше вяжем 5 столбиков без накида. 5. Дальше опять провязываем 3 столбика в одну. 1, 2, 3 и 5 столбиков. Пятый ряд вяжем без изменения. 16 столбиков, которые получились. Шестой ряд. 1 столбик. Дальше 3 столбика в один. 1, 2, 3. Затем вяжем 7 столбиков. 7. Опять вяжем 3 столбика в один столбик. 2, 3 и 6 столбиков у нас остается до конца ряда. 1, 6.
И в этом ряду, в шестом, у нас 20 столбиков. Седьмой ряд вяжем без изменений, 20 столбиков. Дальше восьмой ряд. 2 столбика без накида. Дальше 3 столбика в один. Раз, два, три. Дальше вяжем 9 столбиков. Далее опять 3 столбика в один. Раз, два, три. И 7 столбиков у нас остается. Довязываем до конца ряда. 7. И в восьмом ряду у нас 24 столбика. Теперь с 9 по 14 ряд мы вяжем без изменений 24 столбика. 15 ряд. 2 столбика. Убавка. Дальше вяжем 10 столбиков. Далее опять убавка. Убавки делаем за передние стеночки петли. И 7 столбиков у нас остается до конца ряда, довязываем. Следующий ряд 16. 3 столбика. Убавка. Дальше 9 столбиков вяжем. Дальше опять убавка. И 6 столбиков у нас остается, довязываем до конца ряда. 17 ряд. Опять вяжем 3 столбика. Убавка. Дальше вяжем 8 столбиков. Дальше убавка и 5 столбиков у нас остается, довязываем до конца ряда. Значит, в 17 ряду у нас получилось 18 столбиков. Теперь с 18 по 22 ряд мы провяжем без изменений 18 столбиков. Итак, все провязали. Теперь, смотрите, у нас рабочая нить вышла, ряд закончился посерединке. Нам надо ниточку вывести на край, чтобы потом связать 2 половинки вместе. Так как вот у нас тут по бокам прибавки и убавки. Вы сразу распределите ухо правильно. И потом довяжите ряды, столбики довяжите до края. Еще вот. Раз, два, три. Вроде так мне надо. Как раз. Вот теперь соединяем 2 половинки вместе с столбиками. Должно получиться 8 столбиков. Столбиками без накида соединяем 2 половинки. Соединили и отрезаем ниточку для пришивания подлиннее. Все, ушко связано, вяжем второе аналогично.